с военкомата прошли, ты ДСАФ учился же, правильно? Да. Сам добровольно уходишь в армию, да? Служить в армию 18-летний Евгений Иванов идет добровольно. Повестку сотрудники администрации вручают ему лично. Перед отправкой Евгений даже прошел специальные бесплатные курсы по вождению в ДОСААФ, чтобы там на месте проходить службу в качестве водителя. Чтобы пойти на работу, нужен билет военный. Поэтому я решил пойти в армию и заодно получить права. ДОСААФ в школу пошел, опыт получить вождение. И вот, когда приеду домой, буду работать. Дисциплина, ответственность и будущий карьерный рост – вот что дает армия молодым ребятам, уверен отец призывника Евгений Иванов. Сам он также когда-то прошел эту армейскую школу жизни. Мужчиной будет, хорошим будет человеком. В армии плохому не научат. В армии только хорошее. Я сам отслужил. Без армии как? Второй сын тоже сейчас, вот этот уходит, а второй сейчас идет тоже на комиссию у меня, мальчик, и тоже будет учиться. Тоже будет учиться на шофера. А там, если захочет военную профессию там дальше приобрести, пожалуйста, пускай приобретает. Я только этому рад. Осенний призыв по всей стране стартует с 1 октября. Работу по оповещению будущих призывников сотрудники Карабулакской администрации начали еще в первых числах сентября. Раздали уже более 500 повесток. Отмечают, среди молодых ребят немало тех, кто желает добровольно отслужить в российских войсках. И есть люди добровольно, которые хотят армию служить, приехать, потому что сегодня глава республики сказал, что отслужил, показал себя с хорошей стороны, их будет устраивать МВД, ГАИ, другие структуры, и рабочие места по своей специальности. Поэтому есть люди добровольно, которые хотят действительно пойти в армию, служить, пойти домой. Если самих призывников не застают, повестку вручают родственникам. Так, повестку для 18-летнего Акрамата Берсанова получил его отец, Магомед. Заверил, служба в армии для сына в приоритете, берет пример с отца и братьев. Хочу служить в Таманской дивизии. Отслужить в 22 году вину отцелилась. Шалава же Ростове, Росгвардии. Полавр, Вахвижу. Первый бас, последний бас, это Вахвижу. Шейхан Алава, это вещь. Бог армаличен, это духовный для Тамтович. Харханьохи, Бог армах, Грогар. Сотрудники военкомата исключают из списка призывников тех, у кого есть отсрочка. Она положена негодным по состоянию здоровья, получающим среднее и высшее образование по очной форме, по семейным обстоятельствам. Все эти доводы они часто слышат из уст родственников призывников. Работники мэрии составляют акты и проверяют полученную информацию. Мы составляем, если он за пределы учится, со слов отца или матери, брата, записываем, где они находятся, по учебе, на заработки, по болезни, на лечение, куда они бывают. И с их слов мы записываем на акт обследования. Проверяете, да? Да. Проверяем, опрашиваем соседей, действительно, со слов соседей, да, действительно, такой-то, такой, да, его дома нет. Есть люди, действительно, которые дома находятся, отец, мать, дают ложную информацию о том, что нет их дома, они находятся там. Есть люди, которые и дома находятся. Всего по Карабулаку в рамках осеннего призыва в списках на службу должны отправить 16 новобранцев. Сотрудники Карабулакской мэрии напоминают, нести службу обязан любой гражданин, достигший 18 лет. За уклонение от армии следует штраф в размере до 200 тысяч или лишение свободы на срок до 2 лет. Дана Плиева, Султан Булгучев, Новости 24.